Добрый вечер, дорогие зрители. Сегодня в программе «Вечер с Соловьевым» мы обсудим важнейшую тему международных отношений между Россией и западными странами. В студии собрались ведущие эксперты и политологи, готовые поделиться своим профессиональным анализом текущей ситуации. Как меняется геополитический ландшафт? Какие новые вызовы стоят перед нашей страной? Что ждет мировое сообщество в ближайшем будущем? На эти и многие другие вопросы мы постараемся найти ответы в рамках нашей дискуссии. Как меняется геополитический ландшафт? Какие новые вызовы стоят перед нашей страной? Что ждет мировое сообщество в ближайшем будущем? На эти и многие другие вопросы мы постараемся найти ответы в рамках нашей дискуссии. Мы рассмотрим различные аспекты международного диалога, обсудим возможные пути развития отношений и поговорим о том, как сохранить стабильность в современном мире. Оставайтесь с нами, впереди интересная и содержательная беседа. Не забудьте подписаться на канал и включить уведомления, чтобы не пропустить новые выпуски. Спасибо, что вы с нами.